Она блистала на подмостках и Мариинки, и дворца, и становились сталым воском ее поклонников сердца. Разнообразные таланты имела, отказать нельзя. Не зря великие князья дарили Приме бриллианты. Пред нею и министры никли, Распутин отступал порой, и был всего лишь милый Ники, державный Николай II. О ней судачили из устно, и при дворе, и на дворе. Какая техника, искусство стать балериной при царе? Но многим, впрочем, было ясно, что Николай в былые дни не снизошел до мезальянса лишь волей царственной родни. Во власть вторгалась власть театра, соблазн кулис неодолим, танцующая Клеопатра четвертый покоряла Рим. О, эти странности любви, когда столпы российской власти срывались со своих орбит в пределы закулисной страсти. Порхал предательский Амур, и балерина с ним, и старец мистически совершали танец. Россия падала во тьму. Недаром задавали тон толпе всегда в распутстве низкой большевики через балкон полусиятельной Ксишинской. Она не приемлет низкого, не терпит пространства тесного. Над сценою Мариинского она глубина небесная. От белого света до алого, от хладной Невы до Сены раздвинула Анна Павлова пределы любви и сцены. Восторг, обожание, почести, поклонников жадный трепет, и вдруг обернулся пророчеством ее умирающий лебедь. Как белую птицу сразили, взлетающую в небеса, померкли глаза России, озера и образа. Помилуй, Господь, помилуй скитальцев по этому миру. Ни в смене дорог и станций, ни в ласках климата талого искала родину в танце изгнанница Анна Павлова. Божественно, нежно, страстно, так, что взбухали вены, она раздвигала пространство России, души и сцены. Гроша не стоят таланты, со званием или без, забывшие, что пуанты легки от родных небес. Где-то в российском небе плачет о Павловой лебедь. Моцарт. Могил их не найти, они в пути от солнца до Млечного пути. По судьбам, по идеям, по музыке тоски Марина с Амадеем по радуге близки. По совершенству линий, по дерзости свобод, так два далеких ливня связуют небосвод. Никто не обернется, живущие в лучах Цветаева и Моцарт оттуда нам звучат. И потому могилы вовек нам не найти. Стихи звучат и гимны из Млечного пути.